ставить-то? Нет, ни в коем Нет? случае, неправильно ставишь. Домиком класть? Не домиком, просто клеткой. Ну, клеткой. Нет, немножко не... Немножко. Ну, вот колодец как кладется? Ну, так я и кладу колодец. Ну, давай Серега. так. Треугольник. Только треугольник. Треугольник, ну ладно, пусть будет треугольник. Слушай, опилки самые натуральные. Естественно. Только из чего они? Шлифо... А? Как еще? Из дерева. С какого? Вот о чем речь. Будем надеяться, что это не елка. Должен быть написано сам состав. Чисто древесина без добавления клея, смолы. Конечно, не написано. Рисовано. А? Рисовано. Ну, логично, чистое топливо, да, только что за топливо, так непонятно. Так. А там это есть, как не надо, вон. Да, здесь ничего не видно вообще. Просто аккуратно. Видишь, не так колется, нормально. А топорика нет, что ли? Куда это есть топорик? В этом, наверное, вагончик. Дай. Так. Вообще, Максим, я бы парочку этих поленьев вертикально внутрь поставил, потому что правильная растопка камина сверху. Ну, так неправильно делаешь, нельзя так разводить, да. Почему? Потому. Почему нельзя? Растопка должна быть сверху лежать. Мотивируй. Сверху? Да. Как же она тебе загорится? А вот сверху и загорится. Все должно быть сверху, да. Вот прям можно вот сюда положить, вот здесь вот. Не готов тебе сказать, что сейчас вот она сверху загорится. Бумагу сейчас еще, кстати, надо. Вот здесь, кстати, растопку можно класть вот таким образом немножко. На угол. То есть костер наоборот должен быть. Подожди, бумаги возьми, сейчас ты не зажжешь. Спички мокрые, да. А есть огонь? Отсырели уже, пока лежали, что ли? А есть у меня? Есть. Я специально оставил сухие спички, блин. Влажность, наверное, отсырели. Сверху, Максим, зажигается костер. Вот так, а мы открыли эту? Надо закрыть чуть сделать. Здорово. Горит. Что-то там немножко горит. Осталась лучинка. Ну, вон горит. Загорится сейчас. Немножко и надо. Ну, в кучке положи, сейчас пойдет. Ну, все равно желание вниз бросить. Горит же. Сейчас я тебе объясню, Максим, почему сверху ростовка. Ну, сейчас зима, сейчас проще, конечно, сейчас снизу пошло бы. А вот когда сырая погода, в первую очередь труба будет внутри холодной, там воздушная пробка холодная стоит. Чтобы ее максимально быстро пробить, должно быть пламя сверху. Оно идет, у тебя и, во-первых, дымление даже выше трубы, его будет не видно, все будет хорошо сгорать, и постепенно пламя будет туда опускаться вниз. А если снизу поджигаешь, у тебя масса дыма, труба сразу не пробивается, и может попасть в этом случае дым в помещение. Это нежелательно. Ну, дымком будет попасть.
Но это на любителя. Дрова горят, лучины горят, дрова. Пока что лучины, дрова очень плотные здесь. Так, и вентилятор включается только после того, когда уже идет... Потушил, блин, я Да, потушил точно. Вот, больше огня. Даже еще сбоку зажглось. Сейчас все загорится. Только загорится снизу, а не сверху. Ну, это хозяин барит, как говорится. Я говорю, как лучше, уж как... Ну сейчас попробуй воздух включи, Максим. Сейчас воздух сюда будет. А? Сюда, да, будет, вот так. Ну да, он как воздушная завеса вокруг опускается, чтобы теплый воздух в помещении туда не уходил, непосредственно холодный воздух сам участвовать в огне будет. То есть максимум будет тепла от камина поступать в помещение. Смотрите, для чего делать? А? Это крепеж, это же не с пола идет кирпичная кладка. Там рама крепится. Воздух сюда подается с улицы, он же холодный подается. Холодный, конечно. Да. Холодный, да. И он уже, чем больше пламени, допустим, чем больше горения, тем можно больше подавать этого самого воздуха, чтобы в помещение он не поступал холодный. А пока мало горит, можно чуть-чуть давать воздух. Это вы тут сбили, да, это самое? Ну да. Не хочет гореть, говоришь, не хочет. Не хочет. Да вон с одного бока уже так это более-менее активно горит. Это разве горение? Это еще не горение. Наш политех вот такие дрова еще в 70-е годы начал Да, выпускать. по разработкам. А теперь это евродрова почему-то называется. Алена Вячеславовна. А до 13? Ну, я обязательно подъеду к вам в первой половине дня, это я вам ручаюсь. Печать с собой, шампанское с собой, ручка с собой. 503. Спасибо вам большое, благодарю. До завтра. Ага, спасибо. Палочки горят, дрова пока не горят. Слушай, ну по идее, как они загораются, от них тепла должно быть много. Конечно. От этих вот дров. Они очень плотные, тяжелые дрова. И если это тем более, а их же делают на вибропрессах, видимо, еще, тем плотность высокая. А чем выше плотность, тем больше жара. Пусть пока разгорается. Что у нас по электричеству? Вот эти розетки, я так думал, их может сделать где-нибудь музей, чтобы они не очень, ну там, не были правда. А духовой шкаф тоже будет? А зачем духовой шкаф? Микроволновая печь. Микроволновая печь, там гриль, конвекция. Чего? Пирожки, гриль, конвекция, все то же самое. Печь микроволновая не 2600, а 8. И она все позволяет. А это плита, и этот шкаф духовой Конечно. 25. Конечно. Так там 3 пирожка? И чё? Так, это здесь определились? Определились. Так, по цвету тут определились, короче, да? И вот между Вот, доской- между доской, да. Прям к этой можно крепить ее, к этой самой. Только не рвите эту влагоизоляцию. Хорошо? Дальник, доски, да, конечно, там же этот, ой, блин, ну, Саша,
тебе желаю только успехов в новом году и самого здоровья, чтобы дома все было хорошо. Вот, есть минутка? Давай потом, давай, конечно, Саш, хорошо, давай, не вопрос, давай. Стрелка там какая-то у них. Ну, более-менее на огонь стал похож. Ну да, типа того похож. Вентилятор работает, да? Да. Чем мы завтра будем заниматься? Вторым, а это? Полы они не будут сейчас делать. Ну да, нам завтра эти аппараты. Серег, Давай. вот ответ на твой вопрос, что ты меня там не убеждал в том, что... Это вообще горячка завтра работает. Самое то, самое деловое. Работать в предпраздничный день сейчас. Да. Пора. В следующий раз, мало ли, ну, будете делать кому. Вот обрати внимание, там, я не знаю, крупным планом.